Всех приветствуем! Сегодня у нашего камина Савельева Елена Евгеньевна, директор парка культуры и отдыха, Центрального парка культуры и отдыха имени Белинского, города Пенза. Елена Евгеньевна, разговаривая с людьми о парке, я пришла к выводу, что мало кто представляет масштабы этого культурного учреждения, заведения, этого места. Все считают, что парк – это эта маленькая территория, где расположены аттракционы, торговые точки. И когда я говорю, а вы знаете, что территория парка, вы меня просветили, измеряется гектарами. Сотни гектаров. Это 250 и даже, может быть, чуть побольше гектаров. Люди очень удивляются, говорят, как так? Расскажите, что у вас за хозяйство такое большое? Ну да, у нас на самом деле территория парка огромная. Это не только как мы привыкли понимать, что это парк с аттракционами в центре города, наверху Боевой горы, но это еще и тропа здоровья, это еще и Олимпийская аллея 108 гектаров, это еще и учительский сквер, это почти 100 гектаров, даже побольше немножко, за улицей Окружной, где за дизель-ареной. Это исторический вал, который тоже является территорией парка Белинского, за который мы ухаживаем. Да, это и памятник Карлу Марксу, и еще у нас есть маленький парк Варбекова. Раньше он назывался парк имени Ульяновых. Сегодня это детский парк, подразделение номер 2, там тоже 72 гектара. Так сложилось 252 гектара. Это территория, за которой мы ухаживаем, территория, которую мы убираем и за которой мы следим. У меня прям возник кадр из мультика. Чьи это владения? Маркиз Колбаса, да. Чьи это владения? Елена Евгеньевна, это Елена Евгеньевна. Карл Маркс, уж как он-то к вам запрыгнул в эту территорию? Ну, территория памятник земли. Да, памятник, да. Памятник, он исторически связан вообще с парком. Первый памятник, он стоял как раз на улице Карла Маркса, в нашем полукруге, возле административного здания. Да. И потом, когда его демонтировали с Соборной площади, он, как имущество муниципальное, попал на баланс в парк Белинского. И моя первая задача была, когда я пришла в парк, то есть установить его на новом месте и сделать реставрацию самого бюста. И мы как раз этим занимались, 13-й год. И готовили проектно-сметную документацию, и потом уже непосредственно выполняли строительные работы. Ну, а сейчас каждому Расскажите шутку рыжую, мне очень понравилось. Расскажите, пожалуйста. Когда памятник стоял на площади на Советской, и было принято решение о демонтаже его, и тогда строительная компания, которая демонтировала как раз бюст, разбирала основание, это компания, в которой работал мой муж. А потом, когда уже памятник появился на своем новом месте, и Евгений Анатольевич тогда говорил, что Савельев – могильщик коммунизма, а жена восстановила историческую справедливость. Вот так какой человек рядом с нами находится. Да. Вы знаете, я думаю, что людям, которые отдыхают на этих территориях, им, в принципе, не так важно, какая территория относится к парку или не к парку. Но для вас это важно. Трудно даже представить, как можно справляться с такой огромной территорией, как ее обустраивать, как ежедневно следить за порядком на этой территории. Как вы справляетесь? Какой у вас коллектив? Что вам помогает? Конечно, что со средствами, тяжело, которые выделяются? Очень, потому что самый больной вопрос на сегодняшний день, он везде, он у всех, это дефицит человеческих кадров. Потому что самые дефицитные профессии на сегодняшний день, люди дефицитные, это люди простых профессий, дворники, рабочие зеленого хозяйства, уборщицы, поэтому очень тяжело. У нас на сегодняшний день в парке Белинского всего лишь навсего 12 человек работает, официально трудоустроены. На всю эту огромную территорию? На всю эту огромную территорию, по штатному расписанию это, наверное, больше? Гораздо больше. У нас очень много вакансий, но все понимают, что территория огромная, работать тяжело, приходится целый рабочий день 8-часовой. Безусловно, мы механизируем работу, да.
Вот за годы, пока, допустим, я работаю, мы купили 2 трактора, средства малой механизации. Они, конечно, облегчают существенно работу наших дворников, поэтому у нас уборка, она не вся вручную, только там, где вот как бы нельзя ее выполнить механизированным способом. Понятно, что Олимпийскую аллею мы чистим трактором. Общественность Пензы бурлит и колокочет вокруг вот голосования за объекты обустройства городские по национальному проекту «Жилье и городская среда». И городская среда. Да. И вы знаете, мы следим, журналисты, за этим голосованием. И так я всегда переживаю, думаю, ну что же вы и то, и другое. И вот уже 2-й год люди голосуют за парк имени Белинского. А это существенная помощь, это сказывается на общем. Расскажите, как это происходит? Когда в 2017 году вот появилась вот эта вот программа формирования комфортной городской среды, я была координатором партийного проекта «Парки малых городов». И тогда я участвовала в реконструкции парка в городе Кузнецке. И по условиям там программы было, что города до 200 тысяч человек, жителей. Вот. И, конечно, было очень обидно и завидно, да, что, к сожалению, мы не можем участвовать вот в этой программе. И, конечно, вот, ну, как бы я всегда говорю спасибо большое нашему президенту за то, что он придумал такие программы, и что на сегодняшний день вот я была как бы горда тем, что я хоть как-то прикоснулась к благоустройству парка в городе Кузнецке, потому что он был заброшенный, сейчас он прекрасно выглядит, это не скучный сад. Вот. И когда пришло время. Завидовали, да, ну, белой завистью, белой, да. И когда Олег Владимирович у нас как бы приступил к работе губернатора, если так можно сказать, да, к своим обязанностям, да. Вот. Одной из первых задач, которую он поставил, это разработать проектно-сметную документацию или хотя бы концепцию на благоустройство парка Белинского. Мы прям с энтузиазмом взялись, да, и у нас собиралось архитектурное сообщество, то есть у нас все городские архитекторы, потому что парк – это, ну, как бы, место нашей молодости, наверное, у всех, кто живет в Пензе. Да, это же понятно, как они болеют, сколько они критикуют. Даже вот потому… Сколько критики, я вот посмотрела в интернете, вот это надо сохранить, а другие говорят, нет, надо что-то новое внедрить, третьи говорят, надо, значит, меньше аттракционов, уже очень много, 4-е говорят, мало, надо что-то новое. Я читаю, и я радуюсь, потому что, ну, значит, любят, значит, за парком следят, его видят, его как бы ценят и хотят, чтобы он был. И поэтому, конечно, мы, вот я говорю, с энтузиазмом взялись за это дело, был разработан проектно-сметный документации. Вот под нас проект, чтобы участвовать в нацпроекте, чтобы участвовать чтобы мы могли в конкурсе. Да? Я очень благодарна жителям за то, что они нас поддержали и первый раз, и второй раз поддержали. И в этом году, вот во время как раз хода строительно-монтажных работ, Олег Владимирович лично контролировал, несколько раз приезжал. И я хочу сказать, это очень стимулирует, когда губернатор на объекте. Поэтому работы у нас были завершены в срок, вовремя, и вот мы получили такую территорию. На что именно вы благодаря нацпроектам сумели сделать парк? Ну, во-первых, вот как бы каждый парк гордится, если у них есть фонтан. Ну вот как бы фонтан вообще любят люди, в летний период времени это точка притяжения в любом парке. И, конечно, мечтать о том, что когда-то в парке появится фонтан. Я знаю, что было много концепций разработанных до меня. И, значит, вот в период времени, когда, значит, другие у нас руководители были предложения сделать в учительском сквере какие-то водные объекты. И вот у нас в рамках как раз вот этого проекта появился наконец-то фонтан. Вот, это однозначно точка притяжения. Кстати, насколько я знаю, история вот фонтана нашего на Фонтанной площади, это очень трудоемкая, наш, конечно, подешевле. Ну, понятно. Он есть. Да. Вот, у нас, конечно, очень была скромная входная группа, сейчас она поменялась, безусловно. То есть ворота, входная группа, людям не всем понятно, что за группа. Это просто вот так называется, на профессиональном языке называется
вход в парк страны Карла Маркса. Сейчас он да. красивый, с элементами, с красным декором каким-то, да? Да, очень красивый, современный, стильный. У нас появилось новое освещение, у нас там инженерию такую завели, прям вот, от которой потом уже будет работать система полива. Вот, то есть, ну, как бы вот уже такие еще подготовительные работы, это не все видно. То, что вот как бы люди оценивают, да, вот видно, конечно, что там освещение, там пергола с качелями, там фонтан видно, да, а еще большая работа была проведена, там подготовительные там сети водопровода, сети, значит, Да что, это освещение, да. Их под землей, конечно, не увидишь. Это невидимое миру. И слезы, и радости, да, потому что когда все это готово, радость большая, а показать нельзя. Да, а показать нельзя, показать да. не покажешь. Я думаю, надо сказать вот про планетарий, что он не относится к парку, он относится к ведомству Министерства культуры, потому что у людей возникнет вопрос, что про планетарий-то не говорят, ведь вот же сколько стропались, сколько боролись, вы 10 лет, пока еще вас не отняли, 10 лет мотались по разным инстанциям, изучали, уж стали прям как астроном стали, да? Вы рассказывали, что вы смотрели другие планетарии, да? Но я горжусь тем, что я к этому немножко причастна. Вы знаете, очень много эмоций вызывает планетарий. Но есть, конечно, люди, которые говорят, вот есть люди, которые ратуют за прежнее. А я вспоминаю, что раньше, когда находилось управление, администрация планетария, бывало, придешь к Ивану Дмитриевичу, он говорит, не хлопай дверью, может быть обрушение. Может быть обрушение. И вот вы говорили про нашего губернатора. Вот он так любит город, Олег Владимирович, вот это видно во всем. Да. И я запомнила, он давал интервью, когда привезли купол. И он, значит, рассказывал, что хранили в тайне, вот, потому что логистические пути были нарушены, надо было, и чтобы что-то не сорвалось, чтобы не помешало. И вот он рассказывает, у него такие счастливые глаза, и он так помолодел. И я думаю, ну надо же, как трогательно. Человек любит город. Приятно, и все когда любят. люди, вот руководители, вот, допустим, для чиновника, это очень глубоко вникнуть в ситуацию, разобраться. Это не просто разобраться, что такое там купол, из чего он состоит, какое оборудование приходит. Ну, конечно, потому что он об этом так говорил, то есть уверенно, с пониманием, сознанием дела, это очень большое уважение вызывает. Меня тронули вот его эмоции, потому что он обычно сдержанный такой хмур, а это он прям вот сиял, куб привезли, установили. Вот все это говорит о неравнодушии к парку и высокопоставленных людей, и самых простых, и детей. Вот скажите, по аттракционам все-таки многие ведут детей, чтобы там покататься, вот, получить эмоции. Как меняется интерес к аттракционам? Вот я смотрел, то вот, значит, люди ходят, ой, вот одно, ой, а потом, значит, вот вдруг они хотят другое. И вы говорили, я читала в интервью года 4 назад, что вот к экстремальным аттракционам интерес упал. Жители нашего города а потом вот я вас спросила, вы говорите, возник снова. Как это происходит? И что вы сейчас можете предложить? Я думаю, что, экстремального наверное, людям? Вызывает, как бы поколения меняются. Вот, допустим, первым моим приобретением вот по аттракционам именно в парк, когда я пришла, мы вот за 2012 год отработали, у нас сложилась определенная сумма, когда мы могли приобрести аттракцион. И мы так решили, у нас нет в Пензе экстремальных аттракционов, мы купим. И мы привезли «Сатурн». И на протяжении нескольких лет, были посетители, я не могу сказать, что он стоял, нет, но их было мало. И вдруг буквально, Это когда вот так кружится, вот так они стоят. Да. И можно так, как в центрифуге. Да, и года 3 буквально назад к этому аттракциону вот стал появляться, я говорю, как бы на интерес поколения, другое выросло. Есть, потому что с аттракционом очень сложно угадать изначально. Пойдет, не пойдет, будет доходным, будет востребованным или не будет. Понятно, что беспроигрышный вариант – это детские аттракционы, они всегда в радость, они всегда как бы идут на них. Лошадки? Лошадки, да. Даже те лошадки, которые у нас с 1964 года, они стабильны.
И в плане посещения, и в плане дохода, я Вот вам сейчас могу сказать. захотите Да. их заменить, народ взвоет, скажет, оставьте нам. Нет, у нас было очень много негатива, когда мы сносили русские качели, вот лодочки, помните? Ой, конечно, Да. я прямо Но, вот к сожалению, прямо вот, помню. да, экспертиза нам категорически запретила их дальнейшую эксплуатацию. Их нет сейчас? Нет, лодочек нет. их Единственный уже много аттракцион, на нет. котором я каталась, это лодочки. А что, новые нельзя поставить? А сейчас такие не выпускают уже. Наше производство, оно аттракционов, это очень сложный вообще как бы Вообще, вид что ли, производства. не выпускают? И нет, лодочки Эх, а не вот было бы выпускают. здорово как-то извернуться и вот как-то их придумать. Вот были же у нас русские горы, да? Или Были. Пензенские горки. Это же уникальный был. Но тогда было конструкторское бюро, да? Да. Вы, наверное, знаете эту историю. Причем в интернете даже выложены чертежи, какие-то расчеты. Люди помнят эту историю. Они помнят, как это было. Вот. Еще разгоняется вот эта вот тема, что Артур Миллер разрабатывал эти горки. И якобы уже в 90-е годы, наверное, случилось несчастье, и он там какие-то тормоза отрабатывал, и что-то, какая-то вагонетка на него свалилась, и это стало причиной его смерти. И я даже уточняла, звонила Игорю Шишкину, говорю, Игорь, а он же знаток, Игорь Шишкин, краевед, говорю, Игорь, а правда эта история? Он говорит, слушай, я не знаю, позвонила Ощинину Петру Михайловичу, он возглавлял культуру, звоню Петру Михайловичу, Петр Михайлович говорит, да, к сожалению, вот это имело место быть. Это вот такой трагический случай. Вот. А на самом деле, вот как я выяснила, немного там было. Горки эти, конечно, фантастические. Это «Мертвая петля», это что-то. Да. Но никаких аварий не было. Вот только досталось самому Миллеру. Вот какая досада. Ну, у него сын, он как-то продолжал. И вот сейчас ничего не осталось от этих горок. Нет, они были Всё в металлолом? 97 году. Они Вы были пришли, 12 лет назад вы пришли, их да? уже не было. Их уже не Нет, было. нет. Ну, значит, только остается память. Ну, я вот не исключаю, что придет время, и вдруг кому-то захочется вот восстановить документы. Документация сохранена, судя по всему. Но сейчас нужно понимать, что для того, чтобы произвести аттракцион, чтобы его сделать, конечно, должно быть и сертифицировано производство, и Это конструкторское не только- бюро. то есть простое конструкторское бюро, это аттракционы, ну, тогда тоже было очень много проблем. Это, понимаете, это безопасность. Это прежде всего безопасность, и поэтому вот просто так любой человек не может. Конечно, было попроще в те годы, когда, вот, допустим, при Иване Дмитриевиче у нас было в парке свое конструкторское бюро, тоже и разрабатывали аттракционы. Вот как раз аттракцион «Волна», который до сих пор жив и который очень тоже любят. Это где лодочки плавают, да? где И лодки на кувшинки воде. какие-то. Ну, Я вам больше очень скажу, мило. у нас даже вот первое свидание с мужем, он меня пригласил в парк Белинского. Мы катались на лодках на воде, потом ходили в аквариум. А у меня, знаете, где было первое свидание? Возле памятника Карлу Марксу. Правда, я училась в 9 классе, и вот первый с хоккеистом, ой, ну наш город хоккейный. Я жила на Южной Поляне, там эти хоккеисты, ребятки, вот он, значит. Вот видите, как все сходится. Но вот эти лодочки, там же какая-то интересная история, когда люди простые, что называется, очень у нас, пиндики. вот как вы Расскажите-ка. говорили, что у нас, значит, граждане, они очень активны, и они любят сохранять. И у нас в 2015 году, наверное, даже в конце 2014 появилась группа, они себя называли «Великолепная восьмерка». Они вот просто группа вот совершенно разных людей, которые решили, что вот они нужны, Энтузиасты. энтузиасты, нужен этот аттракцион, и они и сами вложились, и деньгами вложились, и работой вложились, и плюс еще нашли спонсоров. И, конечно, он был в плачевном состоянии, этот аттракцион, то есть он сейчас Они подновлен. сумели, да? Да. Вот эти святые люди. Вы Да. мне потом скажете их фамилии, я их найду и напишу про них. Они очень много лет у нас на этом аттракционе, там до сих пор, по-моему, остался еще баннер с именами, фамилиями и с теми компаниями, которые как бы нам До сих пор финансово есть, помогали. да? Обязательно схожу, посмотрю. Да. Ну, здорово. Вот пример действительно активного участия. И Не они вот это еще- брюзжать, вот это Да, плакать. что все плохо, Да, это начальники вот это виноваты, чё делали, согласна, да. И они же еще восстановили самоварник тогда на тот период времени, но сейчас опять, кстати, самоварник тоже стал территорией парка Белинского. Ну, вот, И самоварник вам тоже наш, да. Ну тут сам Бог велел, у нас тропа здоровья как раз выводит к самоварнику. Слушайте, вы прям собиратель земель и территорий. Ну, кстати, вот
вот эта программа национального проекта обустройства городской среды же Путин издал указ о продолжении ее до 30-го года. Да. Так что, может, вы еще пишите новый проект. Нет, обязательно мы будем участвовать. И пока вот как бы жители нас поддерживают, мы обязательно будем участвовать дальше. Пользоваться моментом. Да. В прошлом году на 2-м месте после парка Белинского была тропа здоровья, то есть тоже для людей это актуально. И самое главное, что вот мне что нравится именно в этом нацпроекте, что люди могут сами выбирать. Вот это очень вот важно, проявлять очень активность. да. И то есть сейчас вот фактически пожелание большего количества людей, которые проголосовали, оно вот реализуется вот в этом году, то есть будет продолжение. По поводу критики людей, люди действительно, вот прям наисвежайший пример. Вот я ехала сейчас в такси, и водитель рассказывал, что осталось 2 детей, его сестры. Ну, она там куда-то по какой-то истории попала, и он, значит, они на попечении его мамы. И он говорит: вы знаете, я стал по-другому относиться к государству. Я говорю: да, обычно водители вообще критиканы страшные. Да. Особенно такси. Да. Я говорю: а что произошло? Он говорит: вот эти 2 детей, говорит, они получают детские, они получают опекунские. Это, говорит, получается 50 тысяч. Представляете, на 2 детей, говорит, вполне можно прожить. Можно, и еще раз, говорит, я изменила отношение к государству. Говорю, ну, слава богу, вот хоть кто-то. Ну, так вот. Особенно, кстати, Пенза. Вот у нас очень критично настроенные люди. Очень. Вот. Ну, когда-то это срабатывает в плюс, когда-то в минус. И, кстати, вот по парку я собрала вот эти критические замечания по интернету, конечно. Значит, вот многие считают, что вот эта территория маленькая, где аттракционы, перенасыщена аттракционами. Это вот первое, значит. Потом вы сейчас ответите за каждый пункт. А вот что касается лесопарковой зоны, вот все трясутся. Ой, там вырубают кусты. Особенно, значит, они переживают, люди, что орешник кусты вырубают. Белкам нечего будет жрать. Вы что, против белок? Вы что творите? Ну, шучу, конечно. Да. Вот эта лесопарковая зона, вот многие считают, что вот там ее как не надо сильно трогать. Даже вот этот веревочный парк, уж кто-то восхищается, а кто-то говорит, ну, много вырубили деревьев. Вот вообще, жалко. На самом деле мы деревья вообще не вырубали. Понимаете, это вот возмущение идет ровно до той поры, пока на кого-то не упала ветка. Потом начинается другое возмущение. Да. И потом понеслось о том, что вы, значит, недостаточно вырубаете, что вы недостаточно деревьев аварийных убираете. Вот в связи с тем, что как бы у нас людей очень мало, да, мы единственное, вот там дерево упало, мы его распилили. Наступает зимний период времени, когда разрешено выполнять эти работы, мы сжигаем. Вот. Это вот единственное, что мы делаем. И ветки, там, значит, мы купили специальное оборудование, малую механизацию, которая дробит эти ветки. Это вот то, что мы можем себе позволить. Жители не понимают то, что чем захламленнее лес, тем он опасней. Опаснее с точки зрения заболеваний. Опаснее с точки зрения пожарной безопасности, потому что вот у нас, допустим, когда западные поляны, там мусор нам в лес выносят, а потом пишут, что лес не убирают, там все такой бардак, там, да. Мы говорим: ребят, ну, мы не сможем за каждым из вас, значит, убрать ваш домашний мешок с мусором, да, но вы думайте всегда о том, что не дай бог, да, но у нас был с вами 10-й год, когда была жара, когда все кругом горело, да, что вся западная поляна, то есть, ребята, это опасно для вас, поэтому, когда вы захламляете лес, вы создаете опасную среду для себя, и если мы не будем этот лес чистить, то это опасно тоже для вас, а мы прежде всего заботимся о безопасности тех, кто тут к нам приходит, да. Ну, все равно любовь перевешивает горожан к парку, безусловно. Да. Я вам хочу сказать, что когда формировалась территория парка, это был вот годы такого становления, его советские времена были, да, насколько грамотно была зонирована территория. А посмотрите, у нас есть зона активного отдыха с аттракционами. Она же была, и колесо обозрения было. У нас есть зона тихого отдыха с естественными теренкурами. Это тропа здоровья, где можно и погулять, и получить кардионагрузку,
То есть наш Пенза, который на равнине, да, здесь у нас холмистая местность. У нас есть зона активного спортивного отдыха, это Олимпийская аллея. То есть сколько у нас вот парк включает всего. И все эти зоны, то есть на каждый интерес, на каждое увлечение, то есть они предоставляют возможность. Можно и погулять, можно и покататься, получить эмоции, можно провести там какой-то выходной день, как бы организовать для своей семьи праздник. И можно в ежедневном режиме с колясочкой, да, или там вот, как вы говорите, бегая, получить вот какую-то А в какое нагрузку. время это формировалось? Кому принадлежит заслуга? Мы же должны назвать этих людей. Ну, не хотя бы эту эпоху, но это еще Я вот думаю, в что самом это начале, 50-е, да? 60-е годы, да. Очень много, конечно, заслуга Ивана Дмитриевича, потому что он присоединял, он как вот как раз, да, он собирал земли. Да. Вот Да. он. Очень Да. много он тогда присоединил к парку, и когда вот от парка там отсоединяли какие-то земли, уже будучи пенсионером, он очень всегда ругался и говорит: ты отдала, ты зачем это сделала? Нельзя было. Я говорю, ну, как бы... А я всегда думаю, их от Ивана Дмитриевича теперь достается Елене, да. потому что, ну, парк – это его дитя. И он, конечно, думал, что лучшего родителя, чем он, быть не может для этого парка, не может. Да. Иван Дмитриевич, кстати, в интернете я не один раз встречала предложение, что Ивану Дмитриевичу Балалаеву надо поставить памятник в парке. А я, знаете, подумала, что да он сам уже поставил. Вот эти кедры, которые растут вот возле планетария, да и по всему. Это целая история, да, как он добывал эти завоевал кедры. авторитет себе на многие годы. Вместе с Щербаковым, да. где-то в Новосибирске увидел, приехал, сказал: давай, поезжай туда, он поехал. Но планетарий-то тоже как бы Ивана Дмитриевича заслуга. Да. И вы знаете, да, ну, очень много, конечно. Иван Дмитриевич, я люблю это слово использовать, святой человек в этом плане. Хоть он вредный, конечно, был, везде ходил. Да. И он относился к парку действительно как вот к своей территории. И все подвергались. У нас журналисты, вот начинаем вспоминать Балалаева, каждый журналист подвергался какой-нибудь репрессии, потому что что-нибудь нарушал. Женя Шилов, помню, всегда рассказывает, что он на велосипеде ехал, и увидел Балалаев и погнался за ним. Я, говорит, повернулся, он бежит, у него, говорит, пустой рукав, у него же одна рука была, развивается. Я, говорит, так боялся, думаю, сейчас убьет, догонит, убьет. И у него было прозвище такое, однорукий Серафим, не знаете? Слышала. Однорукий Серафим. Да. А Сережа мне Пономарев тоже рассказывал, тоже он на велосипеде, он там рядышком жил, едет, и, значит, его догоняет, ну, там, шагом. Иван Дмитриевич говорит: еще раз увижу, буду выдергивать не пиля. Это какая-то... А я подверглась. Сидим на тропе здоровья как-то с коллегой. Весна, одуванчики уже, на тропе здоровья, вот в районе планетария, вот ниже, там спуститься, да. И повернулись спиной к асфальтированной части и поставили босые ножки на травку. И вдруг идет Иван Дмитриевич, остановился, начал нас ругать. Вы, говорит, цветы мнете. Мой коллега срывает одуванчик и говорит: ну как называется этот цветок? Он на него смотрит, говорит: большой дурачок он называется. И помчался. А потом мы подружились, потому что я писала а все, кто писал про парк, я говорю: Иван Дмитриевич, вот написал вот этот. Он: да, значит, он друг парка. У него было вот это вот друг парка. И там, например, мы с ним идем, это Света, друг парка. Выше этого звания для него не существовало. Да. А я еще хотела о чем поговорить. Вот мы про территорию говорили. Но территория – это как бы форма. Но ведь эта форма надо наполнить содержанием. Конечно. А парк – это же всегда и песни, пляски, и чучело жгут. Ой, что вы там только не делаете. Согласна. Боже мой. Я всегда удивляюсь, вот думаю, что ж там за люди работают? Они все время придумывают, наряжаются. У вас там целый театр, наверное. Да. Как вы организовываете вот эту работу? Знаете, мероприятий огромное количество, по-моему, проводите. Сколько за год? Муниципальное задание на этот год у нас 619 бесплатных мероприятий. 619. То есть, что же, каждый день по 2 мероприятия? Да, с учетом того, что мы на улице работаем, то есть у нас летом по 4, по 5, по 7.
Да. Ну, у вас и зимой бывает, я смотрю, и Да, зимние. и Я вот зимние смотрела на сайте представления фотографии. бывают, да. Ой, чего там только нет. И все нарядно, я заметила, вот красочное у вас Но всегда люди мероприятие. же придут Такой тогда, стиль, когда им видимо, интересно. Наверное, стиль такой сформировался, что вот нужно подарить людям вот праздник. Вот яркое, всегда Да, костюмы яркие, всегда вот... Ну, стараемся, стараемся. Вот, большой у вас коллектив, это же заслуга коллектива. А то Да. подумают, что одна вы там все руководите. Расскажите-ка У нас, про вообще, людей. по штатному ваших. расписанию 237 штатных единиц. Понятно, что у нас есть Господи, дефицит. у вас такая территория, такой огромный коллектив. Это же вы Да, обременены у нас много. такой ответственностью. Вот. И где-то порядка 25 человек – это те, кто вот наполняет наши парки вот этим вот всем. Потому что, ну, как бы парк без мероприятий, вообще без вот этого досугового, это уже не парк, это просто сквер. Ну да. Где Пришли, погуляли да, и ушли, да. Вот. А все-таки мы должны наполнить содержанием ту территорию, тем более мы все-таки учреждение культуры, муниципальное учреждение культуры. Вот. И мы несем также функционал, как все остальные учреждения культуры. И я всегда своим говорю, когда выпускают школы на лето, детские сады в отпуска отправляют, там музыкальные, Они художественные, все идут в парк. они все идут на улицу. Я говорю, ребята, ваш звездный час настал. Я говорю, поэтому вы сейчас, я говорю, должны все то, что дети вынесли, я говорю, за пределы школы, я говорю, вы должны закрепить своими мероприятиями. Опять же, там мы несем свою культуру, национальную культуру. И все это должно быть в парке, должно ощущаться, чувствоваться, видеться. Тогда к нам придут люди, которые и на аттракционах покатаются, и в чучело масленицы зажигать кто придут. это все придумывает? Это сами, профессионалы? сами. Они... Ну, они как? У вас, извините, у вас получается половина коллектива технари, которые... Ой, у нас там половина много всяких разных. Массовики-затейники. У нас есть культурно-досуговое направление деятельности, у нас есть работа клубных формирований, мы еще с вами об этом не говорили. У нас есть 8 клубных формирований, где работают руководители. Клубов есть. Клубы, да, у нас есть ветеранские хоры, у нас есть скандинавская ходьба. Если кто-то видел на Олимпийской аллее скандинавскую ходьбу, это наш тренер там работает. Полюхин. Ой, Виктор святой Андреевич, человек, да. тоже святой человек. У нас Это такой есть энтузиаст. детский театральный коллектив, у нас есть детский творческий коллектив, где они там что-то делают, детки. Дальше у нас есть вокальные студии. То есть в парке еще это вот... Скажите, вот наш парк, ну вот, на каком уровне он находится? И если его сравнивать с близлежащими, На хорошем. например. Я вам могу сказать, что очень на хорошем счету в Российской ассоциации парков наш парк находится. И очень многие мои коллеги, я знаю, потому что огромное количество звонков, обращаются люди за помощью, именно отсматривают наши мероприятия, что мы организуем на своей территории, вообще, что мы делаем. Безусловно, конечно, и мы пользуемся чьим-то опытом, да, и смотрим, следим за своими коллегами, но мы как бы на протяжении уже многих лет, и у нас есть об этом награды, у нас есть 2 хрустальных колеса, у нас есть хрустальное колесо за 2015 год, лучший парк аттракционов с количеством посещений. Почему колесо? Ну, вот такая награда, хрустальное колесо. Колесо обозрения. Хрустальное, да. Я думала, дороги награждают золотой каток, а у вас хрустальное колесо. Колесо обозрения, да. Вот это да. авторская такая, ну, как бы штучка, ее делают не у нас, не в России. Вот, и на протяжении многих лет она вручается, да, членам САПИРа, это общественная организация, в которую мы тоже у вас 2 колеса. Входим. Да, у нас 2. Второе колесо за Масленицу, за сохранение традиций, Ой, народных гуляний Масленица. и соединение их как раз вот с современными с аттракционами. И еще у нас есть международная премия «Золотой пони», которая вручается в 67 странах мира, тоже за Масленицу, за нашу. Тоже за Масленицу? Тоже за нашу Мы Масленицу. всегда в редакции «Пензенская правда» всегда думаем, так, ну на Масленицу, куда мы пойдем тогда? У нас фотограф говорит, куда, конечно, в парк, там интереснее всего, там мне еще поснимать. Нет, парк конечно, Белинского, парк, да, это настолько массовое. Еще там Да. в музеях, Люди районах. очень это любят, это настолько массово всегда, и Любят, это нельзя ждем, изменить. да, И да. я могу сказать, что вот мы старые фотографии смотрим, и вот как раз когда Иван Дмитриевич, вот традиции вот этих
массовых гуляний, она очень много-много глубоко там в года простирается. Корнями Да. прошлое, да. Но он был и создан, парк, как вот место гуляний, да? Тогда, когда нашему парку 200 лет, уже даже пошел третья сотня лет, и он именно создавался как место массовых гуляний. Хотя он начинал с 3 гектаров, сейчас почти 300. Вот. Здорово, здорово. А вот скажите, какая тенденция развития парковой культуры в России существует? Или есть установка вот сохранять то, что наработано, и как бы не надо никуда двигаться? Нет, обязательно есть, обязательно есть. А что, куда будет двигаться парк? Как он будет развиваться? Ваше представление просто, не надо там каких-то планов. Вот как вы это видите, что бы вы хотели? Ой, я увидеть хотела, в чтобы у нас ближайшее время? все-таки реконструкция в полном объеме охватила парк, и чтобы она еще и Олимпийскую аллею затронула, и тропу здоровья, потому что это комфортно, когда люди всегда приходят, люди это ценят, люди это любят. И уже вот на этой, так скажем, готовой новой обновленной площадке можно, конечно, уже многое создать и многое сделать, и мероприятий, и организации форм досуга, и изменить, конечно, нашу торговлю, о которой я всегда очень переживаю. Это прям вот я сейчас жду, что нам помогут проектировщики создать такие Точки красивые торговые, точки, да, какие-то в точки, едином стиле, да? да. Правда, чудо, палаток наставили, у кого как бы, полоску, у кого что мы горошек. можем, мы сами это сделали, хотя мы тоже как бы стилизовали, мы в 2014, по-моему, в 2015 году полностью свою торговлю поменяли, поставили деревянные домики для всех, но они уже, да, мы понимаем, что есть у всех проблемы, что работники не понятно. идут туда, где нет воды, где правильно. мало света, да, тоже люди хотят комфорт, и вот эти точки, они, конечно, должны поменяться, это вот прям вот мне вот это нужно, вот я это понимаю четко, потому что немножко мы в этом плане отстали. Не хватает цивилизации нашим торговым точкам. Ну, есть Да. над чем работать.